Вот странное табло. 6 октября. Время 9 часов. Но работает. 5 градусов минус. 1 градус. 20 воды. Вот так. А вот фонтанчик с подсветкой. Ох, дети любят. Но сейчас уже прохладно. Смотрите, как красиво. Вдали отель, богатырь, Мандера. И это игровая площадка детская. Очень все красиво. На берегу моря. Шикарно.